Бесполезное решение во время ремонта. Для чего необходим плинтус? Плинтус выполняет две важные задачи. Первое. Он скрывает технический зазор между напольным покрытием и стеной. И второе. Он сохраняет покраску стены во время уборки квартиры. В современных решениях стена и плинтус красятся в один слой, в один цвет. Поэтому вторую задачу плинтус не выполняет. И раз вы уже решили покрасить это все, просто сделайте теневой плинтус. Либо не красьте МДФ. У нас все о классном ремонте, подписывайтесь.